вона не мусить такої, я зайка. Получается такими резиночками пытается с углов только тусовку вычистить. Зигзагом аккуратно ходит. Какая этому принципу нравится, да? Да? Датчик даже надо там. Да, он такой красивый, крупный.
достаточно? Вот это вот достаточно. Это должен попытаться. Ну, как бы это, пультик вот такой вот есть, как это, как говорят, этого на воле, что ли, похож. Это вот у него это чистка области, ну, маркер, короче, маркером можно вот тоже его направлять. Вот начинает он за ним чисто. Ну, допустим, он целый почему сюда. Ну, само собой, он с пылесосом что.